Всем привет! Сегодня будем производить осмотр фильтра салона. Возможно, его замену или очистку. Сейчас посмотрим, что там с ним внутри. 15 тысяч километров проехано на нем. Чтобы его снять, необходимо люк бардачка соединить вот эти части внутрь с обоих сторон, после чего появится доступ к к салонному фильтру Все. сводим внутрь вот. здесь получается держится на таких вот четырёчках, вот и теперь достаем фильтр салона здесь отжать на себя потянуть посмотрим что у нас там ну, достаточно загрязнен. Сейчас мы его пропылесосим, возможно, он еще походит. Так, ну как мы видим при дневном свете, забито пухом, березовыми бруньками немного. Сейчас попробуем пропылесосить, возможно это что-то даст. эффект наблюдается сейчас посмотрим в конце так ну вот как мы видим эффект от пылесоса есть то есть часть половина очищена вторая половина не очищенная здесь очищена здесь нет вот. ну очищаем и потом устанавливаем все на место ну вот фильтр достаточно хорошо очистился то есть еще на пару тысяч километров, я думаю, его хватит, а потом уже можно подумать о замене на новый. Ну, обратно в той же последовательности вставляем его на место. И закрываем лючок. Все автомобиль готов к дальнейшей эксплуатации. То есть так можно либо почистить, либо поменять фильтр салона в автомобиле Mazda CX5. Всего доброго, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока.